Давайте посмотрим, что может сделать Ниата 21 в обычной московской квартире. Интересно, какой мусор он может убрать? Как он поступит с пылью, мелкими кусочками бумаги, более крупными кусочками бумаги. А что произойдет, если он встретит на своем пути кусочек от детской игрушки? Или побольше часть от детской игрушки? Пока он расправляется с углом, образованным диваном, интересно. Вдоль дивана движется. Так, поворот. Так, не уезжай. Нам нужно, чтобы ты встретился с кусочками бумаги и остатками детских игрушек. Ой, тапки, тапки. Так, а мне нужно уезжать в другую комнату. Вот, он не собирается его делать. Аккуратно огибает дверь. Так. У него удобная форма. Позволяет ему маневрировать. Так, вдоль периметра пошел. Так, угол, диван, шкаф, писалка, движение вперед назад, обратно поступательный, еще уголок, писалка, так. Кусочек будем совсем уже на пути. И кусочек на пути. Кусочек игрушки. Так. Где кусочек игрушки? Нету. Он что, его проглотил? Мораль такая. Маленькие игрушки. Плоские. Это был плоский кусочек от домика. Легкий, используйте на полиуретана. Такие вещи он проглатывает. Так, я стану препятствием. Можно? Он меня объезжает. Препятствие возникло. Чего-то не было. Подумал пылесос. Так, давай посмотрим, что ты будешь делать, если на пути у тебя появится кусочек бумажки. Маленький. Так, бумажки нет. Давайте кусочек бумажки побольше. Смотрим. Бумажки нет. Ну, я этого ожидала. Если он съел
полиуретановый кусочек, то есть тоже говорит о бумаге. Так, не успевай бросить. О, напусти. Так, бумаги нет, ребята, бумаги нет. Неплохо. Послушайте, он действительно обладает прекрасными свойствами. Уборщик коктейлей. Кусочков бумаги маленьких. Какого-то мусора. Достаточно крупного по размерам крошки. Кусочки там ниток, волос, шерсти. Да, с этим он справляется прекрасно. Да, действительно, это так. Спасибо.